День. Я представляю Украинскую Хельсинскую спилку с прав людины, Украинский Хельсинский союз, и мы занимаемся защитой прав человека. Информацию, которую вы слышали и которой которая переполнена средством массовой информации сейчас, эта информация кресноворечива говорит о том, что идет массовое нарушение прав человека особенно в Крыму, не только в Крыму. И эти нарушения касаются фундаментальных прав человека. Таких прав, как право на жизнь, право на защиту достоинства личности, право на неприкосновенность личности и жилья право на свободу собрания и другие права, которые записаны в нашей Конституции в разделе «Права и свободы человека». Я бы хотел подчеркнуть, что сложность защиты прав тех людей, которые страдают, особенно в Крыму, заключается в том, даже не в том, что это зеленые человечки, которых трудно идентифицировать, они давно уже разоблачены, это обычный такой камуфляж злодеев, которые прячутся э, российских, э, российской армии, спецназов, э, которые прячутся таким образом и э, обнаруживают свою, свое, свое э, действительное лицо. Это лицо варваров, это не лицо той России, которая имеет э, в своем культурном багаже братьев Карамазовых или второй концерт Рахманинова. Это, э, это э, та Россия, которая представляет Азиатский способ жизни, азиатский способ распределения богатства, в результате которого президент этой страны, который посылает сюда своих спецназовцев, является богатейшим миллиардером в мире. И именно защита этого способа жизни является, дает нам объяснение того, что они делают и почему это делают. Ненависть к Украине на самом деле это не ненависть российского народа, это ненависть той коррумпированной бюрократии, которая вот таким образом осуществляет агрессию против Украины, постмайданной Украины, которая не согласна жить по тому образцу, по которому живет Россия. И, собственно, действия этих военных, российских военных, Сомкнувшийся с криминалом в Крыму и не только, кстати, Крыму, во многом на восточных регионах, я сам из Луганской, поэтому хорошо знаю там ситуацию. Эти действия напоминают действия тех военных акций, которые происходили в средние века. Чингисхан. Сегодня те, кто нападает на, вот, о которых рассказал Сергей Петрович, нападает на пограничные заставы, на их части, это действие Нукеров, главного хана, который сидит в Кремле. И именно он, главный нарушитель прав человека сейчас у нас. Э, наша задача сейчас очень трудна в том смысле, что э, нельзя защитить непосредственно тех граждан в Украине. В Крыму особенно, которых надо защищать с помощью традиционных способов, механизмов, институтов защиты прав человека, то есть суд, прокуратура, милиция и так далее. Вот. Но я бы призвал особенно журналистов, кстати, журналисты одни, одни из самых уязвимых сейчас частей нашего общества, которые работают там, наряду с военными, гражданскими активистами, военными и их семьями, и журналисты прежде всего. Я бы призвал всех вас и не только вас тщательно документировать все случаи, потому что если сегодня нельзя с помощью прокурора или судьи защитить нарушенное право этих граждан, то, как говорится, рукописи не горят. Документы, если это задокументировано, никуда не пропадут. И они найдут свою дорогу к правосудию. И здесь в Украине и в, международ... в сфере международного права, и, кстати, наша организация в тесном сотрудничестве с другими правозащитными организациями, с другими специалистами в области права, в том числе международного права, уже готовит документы для подачи в Европейский суд. Это будет продолжаться и дальше. Поэтому я бы хотел сказать, что вот эти действия очень важны. Это накопление информационной базы о нарушениях прав человека, конституционных прав наших граждан, особенно военных их семей, журналистов, всех граждан. Это очень важно. Будет создан такой единый банк информационных данных о нарушении прав которые будут потом квалифицированы по всей строгости, так сказать, закона, по всей необходимости, с соблюдением всех стандартов права, и этому будет дан ход. Кроме того, я бы хотел сказать, что мы находимся в контакте и с российскими правозащитными организациями, которым сейчас там очень трудно живется, как, впрочем, и журналистам, вы знаете, многие сайты там просто сейчас вне, так сказать, пространства информационного, потому что этот путинский организирующий режим прежде всего наступает на свободу слова. Также происходит и в Крыму, кстати. Так вот, мы в тесном контакте и с правозащитными организациями России для того, чтобы совместно действовать там, где это возможно, и оказывать давление, в том числе на власти. России. Спасибо.